Стоп. А зачем он тебе, босс? Это значит, ты из неудачи? То есть я была права. Ты лжец и воришка. И, может, даже не шотландец. Верно. Я англичанин. Я 8 жизней прожил в неудаче, а потом нашел этот пень. И этот пень принес тебе удачу? Да. Я невезучий черный кот. И всегда им буду.